ключевое слово «думать», что мы трогаем. То есть настоящее устройство виртуальной реальности, как в фильме «Газонокосильщик», грубо говоря, или «Матрица», оно не подразумевает собой виртуальная реальность равно очки виртуальной реальности. Виртуальная реальность — это ты съел синюю таблетку, грубо говоря, и ты думаешь, что ты стоишь на углу под дождем в шляпе и пальто, ты весь промок и холодно, хотя на самом деле ты сидишь у себя в Перово на диване в трусах и отдыхаешь. Ну, я согласен с Петей абсолютно. То есть это мозг. Вот что